Здравствуйте, уважаемые друзья, с вами Алексей Кузьмичев, и в этом видеоуроке я бы хотел вам рассказать, как бороться с такой распространенной проблемой, как пересвечное небо на ваших фотографиях. Часто данная проблема возникает при съемке летом, в солнечные дни мы наблюдаем вот такую вот проблему, как в данном случае у меня на фотографии. Иногда данный недочет можно исправить, просто загнав фотографию в камеру RAW и вытащив все детали из неба при помощи ползуночков. Но иногда такой возможности нет, либо фотография настолько сильно пересвечена, что даже камера RAW не помогает. Так что же делать в такой ситуации, если фотография получилась хорошей, но у нас проблема именно с небом? В данном случае у нас с вами остается единственный и наилучший метод – это заменить небо на фотографии и добавить сюда уже другую картинку вместо оригинального неба. Как раз сейчас я и покажу вам, как это сделать. Итак, мы имеем вот такую вот фотографию, она у меня в формате JPEG. Как видите, при помощи камеры RAW мы уже отсюда ничего не вытащим. И я подготовил еще три фотографии с небом, которые мы попробуем сейчас разместить на нашем снимке. И также хочу сразу вам дать один небольшой совет, чтобы вы подбирали фотографии, в данном случае небо, да, под ваш снимок. То есть в данном случае, как видите, у меня фотография сделана в пасмурный день, и поэтому нам необходимо подбирать небо именно пасмурное. Если мы разместим здесь фотографию чистого синего неба, то снимок будет смотреться неестественно, и это сразу будет заметно. Поэтому обязательно обращайте на это внимание и подбирайте только те снимки, которые подходят для ваших фотографий. Итак, в данном случае попробуем разместить вот эти два снимочка. Этот, наверное, подходит у нас меньше всего. Вот эти две фотографии можно попробовать. Мы копируем их, нажимаем Ctrl-A, Ctrl-C и вставляем на самый верх, нажимаем Ctrl-V. Растягиваем ее по размеру нашего кадра. С зажатой клавишей Shift это делаем, чтобы не искажались пропорции. И вот таким вот образом мы ее размещаем где-нибудь здесь. Пока что так. Нажимаем клавишу Enter. И добавляем сюда маску. Щелкаем здесь. Далее выбираем на палитре черный цвет. И заливаем маску черным цветом. Нажимаем Alt Del. Так, после этого мы берем в руки белую кисточку. Обязательно она должна быть у вас мягкая. Убедитесь, чтобы жесткость стояла на нуле. Прозрачность и нажим ставим небольшие, в районе 15-30%. В данном случае у меня прозрачность стоит 12, нажим 30. И при помощи белого цвета мы начинаем прорисовывать те участки, где нам нужно проявить небо. Начинаем вот таким вот образом закрашивать эти области. Как видите, там, где я прохожусь кистью, у меня небо появляется. Можно взять здесь кисть побольше. Там, где участки неба довольно большие. Вот таким вот образом это делаем. Так. Проходимся теперь здесь также. Вот таким образом. И как видите, небо у нас с вами проявилось. Давайте посмотрим до и после. Еще раз. Где необходимо, можно его усилить, пройдясь еще раз кисточкой дополнительно. Также вы можете к этому слою добавить корректирующий слой цветовой тон насыщенность. И если, к примеру, у вас небо слишком сильно выбивается из общей картинки, в данном случае на нем преобладают такие синеватые оттенки, можно просто понизить насыщенность данного слоя. Сделать это можно очень просто, зажав клавишу Alt и применив данный корректирующий слой только к слою с небом.
как видите, вот до и вот после. Вот, чтобы вам было лучше видно, можно чуть-чуть усилить эффект. И вот, как видите, до и после мы насыщенность неба немножечко понизили и сделали его более приглушенным. Ну и уже следующими шагами мы можем начать обрабатывать фотографию. Давайте в данном случае просто усилим контраст. Я создаю объединенную копию всех слоев, Shift Ctrl Alt E нажимаю. И просто поменяем режим наложения этого слоя на мягкий свет, чтобы сделать фотографию более контрастной. Понижаем прозрачность до результата, который нас будет устраивать, где-нибудь 40%. Так, еще раз создаем объединенную копию наших слоев, Shift Ctrl Alt E. И усиливаем уже резкость. Фильтр, усиление резкости, контурная резкость. Так, подбираем радиус, в данном случае где-нибудь 2,5 пикселя подойдет. И нажимаем здесь ОК. Вот. И как видите, все в принципе готово. Фотография у нас с вами обработана. И мы, как видите, успешно восстановили небо, используя очень-очень простой способ, который доступен каждому.